Детей и внуков, и правнуков дождутся. Поздравляю вас всех молодых с вашим бракосочетанием. Давайте, ну, вставайте. Давайте выпьем все дружно за наших детей. Ленька, родная. Сок. Ну, конечно, водку. Оля, Павлович, что такое? Счастье! Я ведь сегодня стали муж и жен... Это самое. В их сразу образовалась семья. Пожелаем здоровья, счастья, чтобы их... Чтобы они были счастливые, радостные, были в их дети. Чтобы дети выгодовали, были внуки. Давайте за это выпьем. Наливайте. Уже никто ж не кричит, Даже Лена, давайте я на место штабную.
Ну, надо, чтобы... О, хотя столько. Так, вот и возьми. О, забивай. У меня есть. Еще не надо. Сейчас пьем, подожди. Ну давай еще. Смотрите, за молодых наших. Давай, композитор. Все налили или нет? Давай, поздравляем их. Уже по второй дали. И крикнем им горько. Давайте. Давайте пейте и поехали. Горка! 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 В школе целоваться. Это на первый раз. В школе вы? В какой-то школе. Моя знакомая. Ну так, что вы хотите? Здравствуйте. Вы ничего. Да, очень приятно. Давно я вас не видел. Да, посмотрите. Дай вы этому камеру Виктор, давай, а то мы с тобой. Она, чтобы... Видите, кто добирался, кто ждал. Голодные все. Ну что, наши? Да, наши. По две неси. По две неси, сколько туда надо. Ну еще больше не надо, да? Нет, не, я больше не надо, даже не знаю сколько. Меняющий, может, что надо, иди поняши, надо поднять. Это перестройка забрала. Внимание! Дорогие гости, минутку внимания! Извините, конечно, что я так. Дорогая сестренка, я тебя поздравляю с этим днем. Я счастлива вообще за тебя. И хочу пожелать тебе счастья много-много. Чтоб тебе муж любил и носил на руках. Всю жизнь. Давайте выпьем за это. Пускай потренируется. На руках носить это хорошо. Сестрички. Лисички. Мы любим наших молодоженов. Да, я вижу. Тут жениха не надо. Так, что я сделала? А вон там кто есть? Смотри, на какой? Вон.
Спасибо. Мы вам уже еще раз это нальем. Я не могу сказать, что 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 я не могу сказать,